прям сейчас прочитаю. Мой Ярославль, любимый город, тысячелетний мой герой. Мой город древний, вечно молод, чудесный, славный и родной. Ты красотою поражаешь церквей старинных и домов, их в каждом сердце оставляешь, души творения и умов. Тобой гордимся не напрасно, и дивным видом берегов на Волге матушке прекрасной, и ярким светом куполов. Наш древний Кремль, святое чудо, в нем колокольный перезвон. Да, Ярослав был очень мудрым, ведь это чудо создал он. Не только в прошлом, но и ныне в тебе строители, творцы, гоняя скуку и уныние, манежи строят и дворцы. Чтоб молодое поколение росло не хилым и не злым, мой Ярославль, твое творение, пусть будет вечно молодым.